мальчики и девочки. Добрый вечер. А я свою страну придумала. Называется Шунляндия. А мой город называется Коксоград. Мы построить сможем сами мир с большими городами. Где поселится однажды дети-мышки и коты? Где уютные подушки станут теплыми домами? И на крышах наших будут круглый год свистки, цветы. Добрый день, друзья. Здравствуйте. Что это вы с нашей избушкой сделали, а? Так нет уже никакой избушки. Как это нет? А куда же это я пришел? А понарошку мы ее превратили в Шишкин мир. В этом мире есть разные-разные города и страны. Да, налево пойдешь, в Коксоград попадешь. А направо пойдешь, в Шунляндию придешь, вот. Енотыч, приходи ко мне в Коксоград жить. Будем защищать мой Коксоград от врагов. От врагов? А с кем ты воевать собрался? Да я и сам пока не знаю с кем. Но враги-то обязательно найдутся. Я видел на картинках, города в старину такими огромными стенами окружали, чтобы никто не ворвался. Кокс, а может мы в своем мире постараемся дружно жить? Да? Лучше приходи ко мне, Енотыч. У меня вон как хорошо. Будем кашу варить, порядок наводить. А у тебя, Шуня, тоже стена вокруг города будет? У меня стражники будут бить барабаны, вот. От их грохота все-все разбегутся. Вот, слушай. Шунечка, если твои стражники так стучать будут, не только недруги, но и друзья убегут. Шумная у тебя страна, Шуня. Я бы свою страну построил. Там все петь будут. Ура! У нас будет страна енотия. Когда по всей большой земле зима идет, снегами тут, когда в берлоге мишки спят, в еноте поют. И летом жарким, и весной, когда деревья оживут, вам непременно обо всем в еноте споют. Добрый вечер! Ой, какая красивая песня! Ой, добрый вечер, тетушка Матильда! Добрый! А вот вам из Коксограда подарочек. Откуда? Из Коксограда. Это у меня вот город так называется. Да, а вот это моя страна енотия. Милости просим в гости. Лучше ко мне, в Шунляндию. Ой, друзья мои, вы меня совсем запутали. Я и названий-то таких не знаю. А это мы сами придумали вот в нашей избушке разные города устроить. Вот смотрите, я живу в Шунляндии. А я... в Коксограде. Да, а у меня вот здесь будет енотия. Ну, а у вас, тетушка Матильда, будет своя страна. Ну, пожалуй, устрою себе какую-нибудь небольшую Матильдию. Ура! У нас еще одна страна появилась! Тетушка Матильда, а в вашей стране только совы жить будут. Но почему же только совы? Граница, что называется, открыта для всех. А разбойники? А что у меня разбойникам делать? Я птица спокойная и мудрая. Хулиганств не люблю. А вот предположим, я разбойник. О, что ты, Коксик? Ну, Шунь, не бойся, я ж понарошку. Он понарошку, а я-то взаправду. Дорогой разбойник. Чего? А вот угощайтесь конфетами, чаю со мной попейте. А если хотите, оставайтесь в моей Матильде жить. Места у нас на всех хватит. Спасибо большое. Тетя Матильда, а я думала, что с разбойниками надо драться.
Ну что ты, Шунечка, дракой ничего не решишь. Да? А вот слово доброе помогает. Молодец, Матильда, мудрая сова. Мы должны быть рады всем нашим соседям. А давайте дружить с странами. А если мы будем с странами дружить, что ж мне с моей крепостной стеной делать? Ну, придется ее разобрать. Че попусту от мира-то отгораживаться? А вместе жить веселее и уютнее. О, правильно. Вот, а вместе мы живем не в разных городах, а в нашем Шишкином лесу. И все вместе на одной планете Земля. Значит, мы... соседи? Конечно, соседи. Значит, и по-соседски помогать друг другу должны. Уважать друг друга и не ссориться. Ну, и тогда на всей земле мир будет, как у нас в Шишкиной избушке. Правильно, Коксик. Ну, теперь пора прощаться с ребятами. Спокойной ночи, мальчики и девочки. До завтра. Доброй ночи, дорогие дети. Доброй ночи, ребятишки. Дерево держится корнями, а человек – друзьями. Время чудес пролетело. Спит Шишкин лес до утра. И всем детишкам в постели тоже ложись. В постели тоже ложиться пора. Будем гостить каждый вечер в этих чудесных краях. Сказ...